Сейчас я хочу сказать одну вещь. Не мешай мне, Денис! У нас есть у театра еще друзья наши. Вот. И я бы сейчас их сюда хотел позвать. Вот сейчас Альгис Микульскис и Сергей Гонигберг, иди сюда. Ребят, спасибо. Все. Вот. Иди сюда, Сережа. Вот. И вот Игорь Никольский, он там сейчас камеру снимает. Небольшие три коротких стихотворения сейчас. Начнет Сережа, потом Игорь, а Альгис закончит. Спасибо большое. Вы не пожалеете о том, что они сейчас здесь на сцене. Это очень хорошие стихи. Сергей Гонигберг. Привет. Век наш шальной, когда хмуро лилась вода, серо-зеленые львы пили портвейн Невы, лед заплясал кавод, странно глухой народ весь собирался здесь, приготовляя сеть. Где же твои луга, молви Нева горда? Где пасутся твои кони, сфинксы и львы? Там, где закрыл асфальт рельсов трамвайных стать, пел до вчерашних пор каменных граций хор. Жители, где твои? В трепетном Тюильри. Значит, один я здесь, вот так событий взвесь. Странно увидя дно, в гулком скрыться метро, чтобы не помнить о гребне твоем цветном. Пепельно-нежный свет, смерти на Невском нет. Красная кровь руда плавилась здесь всегда. Лился портвейн в асфальт, ширилась арок стать. Каждый умерший, встань к звездам, бросив аркан. Желтый поправь балкон, станешь атлантом там. Игорь, быстрее давай! Игорь Никольский, я думал, что этот путь один из хотя бы двух, что в спину мне смотрит грусть надеющихся старух. Я думал, что мой поход изменит хоть чью-то жизнь. А сам, точно Дон Кихот, повелся на миражи. Пытался вести войну не там и совсем не с тем. Едва не пошел ко дну под грузом ненужных тем. Построил бумажный мост и реки пересекал. А замысел был так прост, что я его не узнал. Похоже, что выбор есть в местах, где я был зачат. Но разум ожил лишь здесь, а боги уже молчат. Молиться резона нет. Резон мой идти вперед. Для них я эксперимент, им важен его исход. Поэтому, как вчера, так завтра продлится путь. Похоже, что мне пора. Пойдет со мной кто-нибудь? Игорь Никольский! Игорь, я тебя просил фамилию называть! Что такое вообще? В небе тебя читаю. В звездных звенящих строчках. В облачных теплых стаях. Жду тебя. Так в могилах ждут окончания смерти, так в коммуналках стылых ждут письмеца в конверте. Жду тебя, вижу, помню, чую звериной чутью, губы к рассвету полню тихой твоей чудью. Пальцы ползут по грифу, смяты остатки грима. Жду тебя, словно рифму, к жизни летящей мимо. Покой не зови, почую в зове, сомкнутся брови в тугой волшбе. И бездорожье сквозь день порожний, без страха дрожи, уйду к тебе. За дымкой синей ждешь берегиня, ласкаешь имя в бесстыдных снах. Стрелою светлой, бесстыдным ветром, полынной ветвью хранишь меня. Что жарче нет за разливами диких вод,
нами песнями обо мне. Берегиня моя живет, раздувая в ладонях дни, громы грозно груди тая, плавясь в золоте древних книг. Берегиня живет моя. Пройду по граням преданий ранних, где рваной раной дымит тропа, и станет кречет моим предтечей с небес на плечи твои упав. Уже не знаю ни дна, ни края, дождись, родная, по жилам стук. Легко да скоро в укор покорным, настырным корнем в тебя врасту. За кострами, что жарче нет, за разливами диких вод, с нами песнями обо мне берегиня моя живет. Раздувая в ладонях дни, громы грозно груди тая, плавясь в золоте древних книг, берегиня живет моя. Спасибо, меня зовут Альгис. Владимир Антипенко настаивает на то, что меня зовут Альгис Микульскис.